Кстати, я тебе сейчас покажу. Я подумал, что можно такого, раз мы, блядь, показываем. Бля, пиздец. Какой еще припевчик? Что я могу знать о свободе? Я сижу в 4 стенках, чужие семьи. Блядь, сука! Квартиры, аренда. Все это на пасы, смешки и улыбки. Летят через дырявые бутылки, спитаясь в облаке. Нахуй твоя отсылка, по смыслу? Я хочу лететь через грязная вода, хочу резать. Хожу по сцене босиком, я хочу рилзать. Ну это все рэп, авансы, авантюры, стеничные туры, передаренные шмотки, таскерские ебальники на фотке, звезды на лодке. Да-да-да-да-да, такая хуйня, короче. Мне должно быть стыдно. Мучить стариков. Бомба была. Вот это намного лучше, чем тот. Yeah.